Вітаємо в студію вичерпних Гість нашої студії сьогодні. Депутат Шеркаської міської ради Володимир Гузенко. Володимир Вікторович, вітаємо в нашій студії. Доброго вечора. Володимир Вікторович, ви є діючим депутатом Шеркайської міської ради. Розкажіть, будь ласка, що вам особисто вдалося за каденцію 2014-15 років? За каденцію 2014 15 року у нас були амбіціозні плани. как депутата у меня, как у комитета самоорганизации населения на моем предвыборном участке. Это были и э, пешеходная тротуарная дорожка вдоль э, улицы Героев Сталинграда, до, от детского городка Сказка до Речпорта. Это и пешеходные лестничные марши между домами по герою Сталинграда 25-27, аптека возле остановки Черемушки, магазин «Ласточка». Это и детская хоккейная коробка, спортивная площадка между домами «Калина-41-43». Вот. Это и асфальтированная улица Калинина, которую мы осуществляли за бюджетные деньги. Вот. И, притом первый раз это было неудачно напылением, а второй раз уже были сделаны хорошие ямковые ремонты. Это и обрезка деревьев. Вот. Многие работы на сегодняшний день <coughs> не завершены. Например, так как по Калинина 41-43 детская площадка третий год переносится э, по бюджетным запросам. И вот в этом году наконец-то деньги поступили в сентябре месяце на Машбуд, на наш темп так называемый. Вот. И я надеюсь, что э, даже предвыборная гонка не помешает им поставить в ближайшие сроки, установить тренажеры и завершить работы по этой площадке. Что касается лестничных маршев, вы знаете, столько было нареканий э, касательно этих маршев, потому что в зимний период, в осенне-зимний, невозможно было по ним спускаться. На сегодняшний день по, Калина, по герою Сталинарада 25-27 работы завершены. Возле магазина аптеки тоже работы почти завершены. Там осталось только положить плитку. И есть объект ⁇ это ласточка спуск вот ⁇ Там, я думаю, что в этом году тоже закончатся работы. Кроме этого, конечно же, мы занимались подшефными нашими садами, школами. В школе мы отремонтировали спортивный зал, вот, устанавливали стеклопакеты, это тоже были бюджетные деньги. В этом году был установлен счетчик тепла. Вот. Э, на сегодняшний день до сих пор, в связи с тем, что пришла новая каденция, и мы э, немножко затянули вопросы по принятию бюджета. Поэтому были поздно заключены договора, поздно были проведены тендера, немного затянулись работы. И поэтому на сегодняшний день еще идут в школах работы по реставрации школьных туалетов. В 39-м садике сейчас завершаются работы по актовому залу. В 30-м садике нам удалось поставить тепловой узел, нам удалось сделать работы по э, э, пищеблоку завершить. Э, у нас остались работы по утеплению фасадов и замене стеклопакета, так как садика уже 50 лет исполнилось. Еще один объект – это на перекрестке улицы Героев Сталинграда и Калинина, Но кто называет его Калинина, кто называет Арженикидзе, это перекресток детский городок Сказка Днепроплаза. Будет установлен буквально, я думаю, в течение недели светофор, объект Светофорный объект. Уже стоят направляющие, осталось только вывесить гирлянды. Вот. Это были работы, которые были мной поданы в программу ПСЭР как депутатам вместе с нашими жителями вот Я их отстоял на департаментах, и сессия меня поддержала. Вот. Поэтому есть, конечно, еще очень много планов по микрорайону. В целом это и э, наши дворы, которые сегодня нуждаются в асфальтировании, подъездные, выездные промежутки. Это у нас и э, теплотрассы, которые сегодня устаревшие, потому что фактически э, район, э, речь порта, груз порта, это берем улицу Калинина и Героя Сталинграда, это первые дома города, как только город застрялся, вот это было внизу берег Днепра, и это все старые коммуникации, домам больше 50 лет. Поэтому там есть над чем поработать. Як ви взагалі оцінюєте роботу міської ради протягом цієї каденції? Тому що насправді було набагато, надзвичайно багато конфліктів, чвар, більшість була сформована лише під кінець. Як ви взагалі оцінюєте? чи багато вдалося, і якщо ні, то що не вдалося? Ну ми всі знаємо, тому, що <кхів> це були у нас досрочні вибори, зв'язані з революцією гідності. Черкасская миссакарда обновилась примерно 50 на 50 в составе. Вот, соответственно, пришли многие молодые ребята и многие депутаты, которые зашли по Каденции, абсолютно не имеющие опыта работы в депутатском корпусе. Поэтому, конечно же, они очень долго вникали в работу, очень долго делились комитеты. Вот. Потом очень долго действительно формировалась исполнительная служба. И действительно, мы в 2015 году, в конце апреля, только приняли программу экономического развития города. Соответственно, у нас все, все работы затянулись и сдвинулись, потому что надо было провести, как я уже говорил, и договора, и тендера, и после этого только можно было приступать к какому-то там финансированию или авансированию работ. Почему сегодня принял решение было отваться депутатами Минской Рады снова? Ну, я так скажу просто. Депутат я в трех каденциях. Четвертый, шестой, седьмой. И вы знаете, когда я выхожу в свой микрорайон, вот, то я каждый раз вижу, чем есть заняться сегодня. Вот как жителю города, вот как простому обычному горожанину, вот, я вижу те сегодня вопросы, задачи, которые сегодня стоят передо мной как депутатом, и их обычно ставят наше старое, старшее поколение. Вот. Я вижу, что у нас сегодня во дворах подрастает молодежь, появляются новые молодые семьи, дети. И, конечно же, все то, что сегодня происходит в городе, а я хочу сказать, что, к сожалению, нашему мы очень мало делаем, мы очень мало успеваем из-за вот этих всех политических баталий. Поэтому всегда есть в городе чем заняться. И, конечно же, я как депутат понимаю о том, что у меня есть и понимание, и опыт, и знания для того, чтобы сделать город краше. Это вы сегодня берете активную участь не только как кандидат на кандидат в потому что вы принимаете активную участь и боретесь за кресло міського голови Черкас. Чему? Что, власне, наштовхнуло вас на принятие такого решения? Ну вот как раз как раз именно предыдущий вопрос он и открывает действительно этот второй вопрос ваш по мэрскому креслу. Это, вы, это самое в больших масштабах. Да, абсолютно верно. Потому что э, депутат городского совета это все-таки законодатель. Это больше работа в депутатских корпусах, комитетах, вот, с, с избирателями. А исполнительная служба это совсем другая. Это от Конкретно от этих людей зависит выполнение тех поставленных задач, которые сегодня требуют горожане, требуют депутаты, ставят программы, делают свои депутатские запросы. То бишь, исполнительная служба ⁇ это исполнительная служба. И вот на примерах, которые я приводил вам сегодня, что, к примеру, на, у меня на участке недоделанные работы по лестничным маршам спускам, а это между прочим не только мой округ как мой округ, потому что этими лестничными маршами пользуются люди, которые ходят из, из Бульвара Шевченко, из Седова из Волкова, это не мои округа как и моего депутата, но люди идут, как мы будем так говорить пенсионеры в большей степени свои почему? Потому что э, в свое время убрали электротранс убрал э, маршрут пятый по-моему назывался, это грузовой порт был троллейбусный маршрут. И остался только 10-й внизу в порту. И вот сегодня они спускаются все по этим лестничным маршам, начиная от э, Волкова, Седова, Толстого, Орженикидзе, вот вниз на троллейбус, на десятку, которая является для них сегодня альтернативой в такое сложное время. Вот, поэтому эти работы не доделаны, а это, будем так говорить, просчеты исполнительной власти, это и вот обратно-таки детская площадка, коробка, которая третий год закладываются деньги по 200 тысяч и до сегодняшнего дня наконец-то, слава Богу, зашли они уже от исполнительного последнего подрядчика <coughs> непосредственно на предприятие. Поэтому просто осталось сейчас изготовить и установить. Но это три года. Это светофорный объект, который я не мог уже более трех лет я добивался о том, чтобы установить этот объект на этом месте, потому что ко мне обращаются как к депутату жители не только моего микрорайона, а обратно-таки э, при появлении Днепроплазы там оживилось движение. И через дорогу за Днепроплазой находятся две школы. И многие дети с района Седова, Волка, обратки, повторюсь, Орженики, за Толстого ходят в эти школы. И там очень активное движение с появлением э, Днепроплазы. И поэтому там просто этот объект светлофор необходим. Вот, поэтому вот только сегодня, вот, обратно таки три года, я убеждал и наконец-то убил, потому что мне были писали отказы ИГАИ. Вот, и многие наши даже департамент ЖКХ отказывал понимании того, что как бы, там короткий промежуток, и вроде можно от, от него отказаться, обойтись. Но вот жизнь показывает, что все-таки надо работать, стучитесь в дверь, и вам откроют. З якою програмою ви балатуєтесь на посаду міського голови, які завдання ставити на перший план, які вирішення яких проблем є для вас І Що взагалі обіцяєте містянам? Ви знаєте, наверное, в вашій студії побував не один кандидат на пост мэра. І практично всі говорять об одном і том же. Це найголовніша проблема для наших громадян – це ЖКХ. это наши дома, это эффективное энергосбережение, программа региональная, это счетчики учета тепла, фасады утеплить, это поменять э, стеклопакеты, это э, наши трубопроводы. Ну, то есть работа на самом деле в системе ЖКХ хватает, потому что это касается и ливневки наши, вот, которые забиты, которые сегодня кто-то выиграет тендера и почему-то не чистит их. Это и коллектор, который надо сегодня заниматься. Это проблема э, электротранспорта. Единый, у нас есть разработанная хорошая программа, и но ну, почему-то она не осуществляется в жизнь. Вот. Э, наверное, не хватает у кого-то сил и желаний. Вот. Это <coughs> и теплокоммунэнерго. Вот, на сегодняшний день мы знаем, что э, взяли, закуплено было на более 14 миллионов евро счетчиков учета тепла, пока результатов и конкретной, э, ну, будем так говорить, эффективности этих счетчиков мы не видим, потому что ну, это незавершенные работы, которые надо на сегодняшний день заканчивать. Это и Ой, наш мусороперерабатывающий завод, потому что сегодня полигон переполнен, мы делали обваловку и прекрасно понимаем, что у нас есть земельная площадка, это более 25 гектаров, на которые требуется хотя бы сортировочную линию поставить. Вот. Это только касаемо ЖКХ. Вот. Это, к примеру, и та же медицина. Сегодня мы приходим в больницу или поликлинику, нам выдают наши карточки. Желательно было, чтобы это была электронная карта. Это было намного удобнее и лучше. Вот, это и медицинское страхование, вот, это и новое оборудование, может быть, в каких-то медицинских объектах восстановления. Сегодня были в некоторых объектах котельни собственные. Вот сегодняшний день остались корпуса но все, конечно, порезано металлу. Может быть, в некоторых моментах надо рассмотреть и сильно поставить котельные, для того, чтобы было меньшее потребление газа. Это и сегодняшнее образование. Мы видим, в каком плачевном состоянии находятся наши школы, что многие родители жалуются о том, что сегодня вот собирают в школы деньги. Но, конечно же, финансирование совсем отсутствует. Вот. А в школах сегодня мы увидим на примере Одессы, Киева. Ну, Городом Миллионников сегодня есть такие программы как Беспечная школа, электронный дневник, это очень интересные программы. И сегодня девятая школа начала пробовать ее развивать, но пока на очень таком начальном уровне. Вот это сегодня и наш город, как вот мы говорим, у нас есть очень красивые знаменитые места, наша Черкасская набережная. Мы только за нее говорим, рассказываем о том, что придут нам какие-то итальянцы там или французы, которые разработают проект. Непонятно, почему мы не можем, к примеру, заказать какому-то нашему э, университету или академии государственной архитектуры и строительства, к примеру, да, на конкурсной основе исполнить нам 3-5 проектов, которые мы рассмотрели нашей набережной. И не давать кому-то там э, иностранцу, а пусть наши ребята постараются для нашего города. Это пусть не обязательно будут наши черкащане. Это и э, поддержка э, Центра детской и юношеской творчести, это обязательно вот эти вот кружки, которые сегодня благодаря Олегу Забелину, они есть сегодня в городе и надо дальше продолжать развивать, потому как вот я помню свое детство, у нас действительно не было свободного времени, у нас то кружки, то какие-то занятия после уроков, но всегда нас держали в тонусе. Вот. Это и студенческие премии наши для наших э, новых талантов, изыскателей, э, чтобы они чувствовали нашу поддержку. То есть большая программа на самом деле, поэтому все это я вижу, как можно выполнить только через исполнительную власть. Вы сегодня баллотуетесь в свет политичной партии «Позиционный блок». Почему самое выбрали, балот, выбрали балотовать и поддержать саму эту политическую силу, потому что на самом деле на политическом Олимпе Украины существует различные политических проектов и политические партии. Почему, в основном, оппозиционный блок? Чем он у вас взял? На сегодняшний день, я скажу так, я в 2010 году баллотировался от партии региону, И когда произошла революция, конечно же, все были мы не согласны, наши вот депутаты городского совета, независимо от того, какой они были политической окрасы, с тем, что происходит в стране и куда ведет наше руководство. Вот. Точно так же мы сложили полномочия и распустили фракцию партии региона в городском совете. Вот. Но я вам хочу сказать, вы знаете, в мире, наверное, как бы может все происходить, и в нашей стране все, но... Есть те хорошие дела, за которые не стыдно. И многие обвинения я не могу принять на свою сторону. Вот. Поэтому, когда баллотившись на досрочных выборах, люди знали о том, что я представлял партию регионов, но все-таки поверили мне, вот. поверили в том, что я не больше как регионал, а больше как наш горожанин, который любит свой город, который живет которого есть вот, дети, внуки, родители здесь живут в этом городе. И он сделает все для того, чтобы э, этот город стал лучше. Поэтому я не могу никак э, придать это доверие, вот, потому что в прошлой каденции я единственный из бывших регионалов, выиграл городской совет, попал в депутаты городского совета. Вот, поэтому на сегодняшний день я иду от оппозиционного блока со своей программой, иду как беспартийный. Вот, и э, надеюсь на поддержку наших горожан. В период провиборча кампании Вы, напомню, много раз с жителями нашего города, отвечаете их проблемы, их настроения. Что сегодня наибольше турбует жителей Черкас? И как эти проблемы можно решить? Да, действительно, я принимаю людей практически каждую неделю как депутат городского совета. В основном это жители старшего поколения, которых больше беспокоят сегодня платежки по теплу, по электроэнергии, которые в этом месяце обратно таки вырастут, цены на газ. Конечно же, их беспокоят и субсидии, потому что в некоторых моментах, я так понимаю, где-то они не разобрались, где-то им не подсказали, вот. а это люди преклонного возраста и, конечно, они могут обидеться, не дослушать, не услышать, развернуться и уйти ни с чем. И второй раз не прийти. Вот. Но то, что сегодня они за чертой бедности, это так. Поэтому <как> в, первую очередь, в первую очередь это, конечно же, помочь донести до них эту информацию о субсидиях, о работе с ними, которая должна быть проведена в городе, непосредственно потому, что это, во-первых, уже переложено при централизации только на городские социальные службы. Это раз в помощь им просто даже вот взять за руку, завести и помочь, заполнить бумаги и все самое. То есть это, это вот самое важное. <coughs> это такие проблемы, как э, молодые мамы с детьми просят э, сегодня, и это очень хорошо, устроить детский сад, потому что уже у нас сегодня появляются записи, вот, и уже есть в некоторых садах по два года, записи уже формируются. Это хорошо, что у нас э, рождаются дети. это это замечательно. Но а, сегодня это говорит о том, что мы должны понимать, что у нас должны быть оснащены детские поликлиники. Вот. Они такие, как на Вербовецкого 2 детская поликлиника. Мы должны понимать, что мы сегодня должны иметь программу кредитования молодежи, которую депутаты на последней сессии э, зарубали. Вот. А эта программа включала в себя только, не только кредитование молодежи, а вообще кредитование горожан наших. Вот, это, конечно же, и дворы, и детские площадки, это все комплекс. Поэтому, приняв решение идти на пост городской головы, я очень прекрасно понимаю, что э, мэр сегодня он должен больше заниматься хозяйственной деятельностью, а не политикой. Каждый городской голова, или на посаду городской головы идет с определенным видением развития города. Яким вы вы бачите Черкаса через 3, 5, 10 рук? И вы хотите их увидеть? в Черкасе хотите жить? Я готов ответить на этот вопрос таким образом. Знаете, конечно, цветущим зеленым городом. И, конечно же, воплощение вот этих всех мэрских сегодня э, забаганок, так сказать, да, которые вот все кандидаты в мэра говорят. И ледовый палац, и набережная. И яхт-клубы, и развлекательные центры, и э, эти горки, эти как они называются, Аквапарк. подскажу, а Аквапарки, да. То есть все, конечно же, это хочется. Но вы поймите правильно, это мы говорим сейчас только о развлекательной стороне, да. А сегодня э, после постсоветского Союза у нас работают только три предприятия. Это рабочие места. Вот Для того, чтобы это все осуществилось вот и аквапарк, или ну, дворец, и набережная, и все, люди должны иметь специальность получать заработные платы <свят> и работать здесь, в городе, в нашей стране, а не уезжать. Поэтому я вижу, в первую очередь, это, конечно, привлечение инвестиций в наш регион для того, чтобы у нас заработали предприятия. Мы пожелаем вам реализации всех ваших, ваших заданий. Дякую еще за витал в нашей студии. нашим предыдущим находящимся сегодня мы столкнулись с депутатом Черкайской Минской Рады Володимиром Гузенком. Дякую, еще было с нами. Спасибо вам. Надеюсь на поддержку.